Наше совещание. Прежде всего хочу поблагодарить, что вы уделили сегодня минутку своего времени, собрались с нами для того, чтобы ознакомиться с работой и областной администрации, ознакомиться с приоритетными направлениями, которые сейчас выбраны курсом, который нам задает президент Украины и губернатор Луганской области Юрий Гарбус, и ознакомиться с теми тезисами, которые сейчас совместно прорабатываются с схидным партнерством и луганским землячеством. Прежде всего, эти шаги направлены на диалог, в том числе диалог с людьми, которые проживают на оккупированной территории. Я хочу также напомнить что на территории Луганской области э, проходит антитеррористическая операция. А простыми словами, понятными словами проходят боевые действия, конкретные боевые действия, военные действия. И так приближенно к жизненным реалиям э, это можно назвать как гибридная война. Что такое гибридная война? Гибридная война это прежде всего... Действия, которые направлены на изменение сознания, изменение подхода к человеку, к жизненным реалиям, к тем, к тем событиям, которые он видит. Эту гибридную войну мы видим, как сейчас она проходит на территориях, которые, к сожалению, не контролируются украинской властью. Это территория Луганской-Донецкой области и отчасти территория Крыма. Мы не можем подать информационный украинский контент на эти территории. Поэтому там присущ информационный контент Российской Федерации, информационный контент псевдореспублики ЛНР, ДНР. И информация доходит туда искаженная, отчасти неправдивая. И мое убеждение, а также убеждение и губернатора Луганской области о том, что жители Донбасса должны получать информацию, правдивую. У нас должна быть ясность, у нас не должно быть никаких запретов э, в информационной сфере. Поэтому основные усилия, основные шаги, которые мы сейчас воспринимаем, особенно если мы хотим э, приблизить долгожданный мир, особенно если мы хотим приблизить то, когда на территории всей территории Луганской области и всей территории востока Украины будет украинский флаг, будет действовать украинские законы, то мы этими шагами должны это приближать. Один из первых шагов, который мы предлагаем сейчас и на рассмотрение, в вашем рассмотрении, это информационная подача через электронную газету, которая позднее будет презентована презентована нашими партнерами восточным партнерством. Предварительно мы это уже обговаривали и в городе Киеве в конце прошлого года состоялась конференция с участием журналистов, которые переехали с оккупированной территории с территории Луганской и Донецкой области, также были делегаты э, с Луганской области, да. И мы впервые в это время рассмотрели вопрос создания такого источника информации, такого информационного ресурса, который бы э, наполнялся как журналистами, которые выехали э, с территории, которая временно не контролируется украинской властью, так и журналистами как, на оккупированной территории. Поэтому я считаю, это очень важный шаг. Я считаю, это нужный шаг. И он может быть с небольшим опозданием, может быть, это было начать раньше, но он сейчас необходим для того, чтобы возобновить этот диалог. И я, пользуясь случаем, хочу пожелать Вадиму Аркадьевичу, вам непосредственно, как руководителю, Восточного партнерства, также вашим коллегам, также создание информационной газеты. Удачи! Действительно, вы делаете сейчас нужные шаги в этом направлении. Ну и, пользуясь случаем, предоставляю вам слово. Еще спасибо. раз да, спасибо вам. Спасибо, Юрий Юрьевич. Позвольте, я пойду на трибуну.